Спикерами лекции, посвященной забегу Wings for Life World Run, выступили мастер спорта международного класса, призер чемпионата мира по ралли-рейдам Алексей Наумов и начальник команды ЦСКА по легкой атлетике Андрей Крупорушников. Они подробно рассказали желающим участвовать в забеге про историю фонда, сам проект и подготовку к участию в нем. Девиз Wings for Life World Run «Бежим за тех, кто не может». Все собранные средства будут направлены в фонд, который занимается исследованием в области лечения повреждений спинного мозга. Мировой благотворительный забег проводится уже во второй раз. Россия принимает в нем участие впервые. Масштаб мероприятия поражает. Одновременно в 32 странах мира, независимо от времени суток, десятки тысяч человек побегут ради тех, кто не может этого сделать. Забег в Коломне стартует 3 мая в 14 часов дня на территории Кремля. Регистрация открыта на официальном сайте wingsforlifeworldrun.com и продлится до 26 апреля. Осталось всего несколько дней. Для того, чтобы принять участие в забеге, не обязательно профессионально увлекаться бегом. Каждый бежит как может и сколько может. Более того, в забеге могут принять участие спортсмены на инвалидных колясках. Люди участвуют и на инвалидных колясках, и там тянут друг друга, и бабушки, и дедушки. Даже кто не умеет бегать, они просто идут. Сколько вы побежите? Я планирую 15 километров. Да, 15 километров. Я не профессиональный бегун, но все равно я периодически бегаю, силы есть, но не буду, конечно, сильно усердствовать. Я хотел бы пробежать 15 километров. Мои друзья там из команды ставят определенные цели. То есть там кто-то 15 хочет километров, кто-то 20, кто-то уже полгода бегает, готовится, кто-то уже год. То есть у каждого там свои амбиции. Помимо того, что это благотворительность, все-таки немножечко посоревноваться и для себя пробежать там побольше. Этот забег уникален тем, что финиша не существует. Каждый сам выбирает для себя, сколько ему пробежать, будь это 500 метров или же 75 километров. Особенность его в том, что как таковой беговой черты у этого забега нет. Стартуют все вместе. Надеемся, что будет около 3000 человек. На данный момент заявилось уже больше 1000. И до 26 апреля, окончания регистрации, мы надеемся, что еще больше 1000 заявится. И все эти 2-3 тысячи человек одновременно стартует на территории Коломенского Кремля, выбегает за город в сторону озер. И через полчаса за ними выезжает машина, оснащенная специальными техническими средствами, которая определяет, в конце концов, когда вас догоняет, какое время вы показали, сколько вы за это время пробежали, так как у вас есть специальный чип в номере, который позволяет соединить электронное устройство машины и ваш этот номер. А ограничения есть какие-то в участии? Чисто медицинское ограничение есть, конечно. Самое главное, чтобы не было проблем с сердечно-сосудистой системой, с центральной нервной системой. Но, в принципе, ограничения, они касаются, в первую очередь, конечно, людей, которые собираются показать очень высокие результаты. Потому что я вам сказал, что можно совершенно трусцой бежать, переходя на ходьбу. Поэтому я думаю, что это не является проблемой. Но, тем не менее, конечно, справка требуется. Стоит добавить, что все бегуны должны быть совершеннолетними. Всем участникам забега представится возможность плечом к плечу бежать с известными спортсменами. Проблемы людей, прикованных к инвалидному креслу, не безразличны лучшему российскому мотофристайлеру Алексею Колесникову, 7-кратному победителю ралли-рейда «Дакар». Он снялся в социальном видеоролике с призывом принять участие во всемирном благотворительном забеге Wings for Life World Run. Бежать самому. Так быстро, как ты можешь. Так далеко, как ты захочешь. Где угодно и в любое время. Остановиться или продолжать дальше. Возможности, о которых мы не задумываемся. Мы боимся взглянуть на тех, кто этого лишен. Мы надеемся, что нас это никогда не коснется. И просто об этом не думаем. Но я верю в то, что в наших силах дать этим людям шанс снова начать ходить. 3 мая я приму участие в благотворительном забеге Wings for Life World Run. Бежим за тех, кто не может.